Когда Джорну было 4 года, его мама вышла замуж. Так как она вышла за итальянца, Джорно тоже стал гражданином Италии. Всем здравствуйте, всем привет! Новое аниме начали смотреть. 3 серии сделано. Аниме называется Джоджо Золотой ветер. Заказчиком является Нур Султан. Огромное тебе спасибо. Невероятные 3 серии, почти по 3 часа реакция. Ну, не почти, но, короче, реакция на серьезное время, между прочим. Больше 2 часов. Мне все понравилось, это было потрясающе. Как всегда, много тупил, но таковы мои реакции, таковы мои эмоции. Надеюсь, вам понравится. Так что переходим по ссылке в комментарии и смотрим данную реакцию. Там лютые вещи происходили, да, и какие интересные наряды, собственно говоря. Это вау. До новых встреч, удачи каждому, с Новым годом, естественно, вас. Надеюсь, вам понравится моя реакция. Давай, удачи, пока. Щух, пау, здоровья каждому, не болейте, пожалуйста. До новых встреч, удачи. Нур Султан, спасибо за заказ. Обнял, все, пока.